Всем привет, с вами сомнолог Смирнов Илья. Я перечитал кучу информации, пересмотрел кучу видео по поводу того, как же быстро избавиться от храпа. Эта рекомендация мне очень понравилась, она просто великолепна. Значит, мои коллеги, притом врачи, что рекомендуют? Значит, тянешь адамово яблоко вниз, а затылок кверху. И вот так вот, каким-то неведомым образом, а, доктора предлагают улучшить тонус мышц в глотке, который снижается, и в связи с этим дыхательный просвет сужается. Когда вы вдыхаете, воздуху некуда деваться, он ударяется о окружающие структуры и создает звуковой эффект, который мы называем храпом. Ну, пока вы себе не оторвали хрящ или не натерли мозоль на затылке, давайте разберемся в конце концов, что же приводит к храпу и как вообще это узнать. Одним из самых таких визуальных, мощных методов является слип-эндоскопия. Ну, слип – это спать, эндоскопия – это что-то там изучение внутри. Так вот, у меня есть видео, как выглядит эндоскоп, можно его посмотреть. Значит, слип-эндоскопия следующим образом проводится. Человека вводит короткий наркоз, и эндоскопом через нос смотрит, когда он засыпает, все структуры расслабляются, смотрит на то, какие структуры мешают дыханию. Это может быть мягкое небо с его мышцами, сам язычок, болтающая структура между миндалинами, дужки миндалин, миндалины, валики. Если мы спустимся немножко вниз, это может быть язычная миндалина. Это может быть надгортанник, который такой плоский, что он не удерживает структуры и помогает сдавливать дыхательный просвет. Что вот такими движениями можно себе накачать, я не знаю. Кто-то предлагает петь. Ну, попробовать, безусловно, можно, но есть люди, которые поют и замечательно при этом храпят. Кто-то предлагает играть на духовых инструментах. При этом есть люди, которые играют на инструментах и храпят. Есть люди, которые иссекли себе все структуры и все равно храпят. Есть люди, которые сделали пластику мягкого неба и все равно храпят. Есть люди, которые удалили себе вообще все, стали поперхиваться даже жидкой пищей и все равно храпят. Дело все в том, что то, как проходит воздух по дыхательным путям, вверху через нос, в глотке, в ротовой полости, все это индивидуально. Он бьется о разные структуры, и вы можете храпеть даже практически при голом небе. Такое эхо просто будет. При этом есть средства, которые помогают воздуху проходить через дыхательные пути, расширяя их. Это стоматологические капы, которые выдвигают нижнюю челюсть, делают дыхательный просвет шире. Они направлены на помощь людям с простым храпом, с осложненным храпом легкой и средней степени апноэ. При тяжелой форме апноэ, при наличии храпа, да, апноэ – это остановки дыхания в связи с тем, что дыхательный просвет спался. Лучше всего это СИПАП-терапия. И хирургические методы, которые занимают третье место по эффективности примерно 40%, и то в зависимости от того, какую операцию и кому проводят. И только при легкой и средней степени. Даже при средней я бы еще подумал, глубоко задумался бы над тем, стоит ли делать эту операцию. Поэтому, если у вас храп, если вы подозреваете, что у вас есть остановки дыхания, а проявляются они разбитостью, сонливостью дневной, слабостью, нехваткой энергии, и так далее. То есть есть комплекс, который мы своего недосыпа, неправильного, нарушенного сна, с каким мы выходим в иную жизнь. Вот если есть такое подозрение, вам нужно пройти обязательно сначала диагностику, чтобы понять, какая степень апноэ, что там вообще не так. Потом при необходимости сомнолог может назначить слип-эндоскопию, пройти ее, понять, нужно ли что-то удалять или это бессмысленно. Потом вернуться к сомнологу, он назначит какое-либо из этих лечений, которое будет максимально эффективно, и уже наслаждаться нормальным сном. Если вы пытаетесь поставить телегу впереди лошади, теоретически в некоторых случаях это может сработать, и люди потом пишут в комментарии: у меня все прошло, я тянул, а это поднимал, и все прошло. Да, может быть и такое. Человек просто нарушил там структуры. Или стал спать первые дни после этого только на боку, потому что здесь у него возникла боль. Такое тоже может быть. Но это не значит, что он избавится от храпа навсегда. К сожалению, такой эффект, как храп звуковой, да, он достаточно трудно устраним, но это возможно.
С вами был ваш сомнолог Смирнов Илья. Приходите ко мне за хорошим сном, поставьте колокольчик, лайк и поделитесь этим видео, чтобы люди не оторвали себе хрящи.